Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на prostor.bz. Спонсор программы ООО «Envideo Management». Envideo. Нам не все равно. 28 января. Мне не остановить его войск. Создай свою армию. Здорово! Стран свистит. Кто свистит? Где свистит? Охереть, ну и солнышко. Вообще ничего не видать. Еперный театр, Павлик. Когда ты успеваешь залазить-то сюда, а? Ты же за рулем едешь. Привет, нормально все. Я все. Ты все? А ты где? Там же, на Ленина? Че, в кофе вмажем? Или, блин, или я в душ хотел сходить, или в кофе вмажем? У тебя есть дела, нет? О! Зайка тут. Ленина. Пока Ленина. Доброе утро. Малая. Или малая. Лилька. О, все тут. Я на центральном. Чуть позже есть. Может. Есть, конечно, тут. Лилек. Вы че начинаете-то, а? Это, Юль, ты... Я имел... Ой. Сейчас или позже? Я по Достоевского еду. Я запутался, нахуй. Че, не боишься? Сейчас? Ну, давай я... Тогда сейчас как туда подъеду, куда обычно. Авария, все дела. Давай вообще сыкать на это. Скучали просто. Че, друг подруга, а что, телефон-то отменили, что ли? Или что, созвониться-то никак, нет? Скучающие. Популярные? Вообще нет. Просто это определенный круг, в котором общаемся, и все. И то он то больше, что меньше. Одни уходят, другие приходят. Ничего нового. Все по-старому. По тебе же... Ты таксист, что ли? По тебе... А, по мне скучал? Ну, господи ты, боже мой. Ну, welcome тогда. Юль, ты где сейчас? Я что-то пропустил, ты писал что-нибудь или нет? Здрасте, ты опять... Здрасте. Здоровались уже же? Да и? Привет. Угарный чел. Как угарный дым мне башку сносит. Так же. Ты че, я только зашла? Саш, ну ты утром была, что ты мне рассказываешь-то? Ты давай из меня идиота не делай. И так... Слабенько что-то стало в последнее время с головой. Простите. Юль, я на месте, короче. Да я на Ленина. Бах. Поколотник, не хочу на учебу, не хочешь ни иди. Я свистю, это не ты, это твоя крыша. Блять, я шнурок что ли